как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обид и зла. Им нет числа. Им нет числа, сквозят из всех щелей в сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх. Кружат ветра, кружат ветра. Сотни лет и день и ночь вращается карусель, земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Дорогие товарищи энергетики, вот я за городом на карантине, а вы на боевом посту. Для того, чтобы я смог с утречка выпить горячего чайку, включив чайник, включил телевизор, посмотрел новости. Я не знаю, как поддержать энергетиков в столь сложной ситуации. По крайней мере, за электричество я заплатил. Вы представляете, сколько всего мы бы, каждый из нас, не смогли бы сделать, дорогие энергетики? Мы знаем, что вы для нас делаете, и мы вам очень благодарны. Спасибо. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора. Ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день и ночь вращается карусель, земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Хочется сказать огромное спасибо вам, дорогие энергетики, за то, что жизнь продолжается, несмотря ни на какие катаклизмы. Свет горит, компьютер работает, клавиша включена, беговая дорожка в порядке. Жить можно. Спасибо огромное. За то, что имею возможность сегодня дома заниматься со своими студентами онлайн. И за то, что моя внучка также занимается со своим классом и со своими педагогами. Спасибо вам. Дорогие друзья, если наши энергетики уйдут на карантин, то, конечно, наш мир рассыпется по частям. Исчезнет все. И самое ужасное, что исчезнет интернет, благодаря которому мы с вами пока еще можем общаться. Братья энергетики, оставайтесь на своих местах. Без вас нам очень плохо.